Привет, ребята! Вы на канале Салют Вера. Сегодня я получила игрушечку, потому что магазин был открыт, даже на карантине. Я выбрала и вы подошли кокту ну, и я хотела взять игрушку. А потом э, подошли и сказали. Э, ну что то сказали, ну э, что вы хотите. Я сначала сказала, я хочу драконов. Драконов первых. Э, тогда еще люблю поняшки где досталась поняшка. И даже вот э, закрытый магазин. Вышли на улицу, дали поняшку. Э, да, лен, ну, дали ладьи. Ну, вот, в общем, так купили. И вот какая у поняшка красивая. Это принцесса листья. Давайте ее откроем. Так. Как тут ее открыть? Хм. Оп, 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 оп. оп. Открыли. Теперь следующий открываем. Ой, но не порваниться. Итак, и достаем все, что у нас тут есть. Ничего не получится. Сейчас откроем. Только скотч уберем. Вероника, может ты ножницы возьмешь? Э -э -э нет, спасибо, Лен. Ну, это моя... О, ребятки, уже что-то получается. Какая-то энергия идет. Оп. <плодица> Ребята, получилось открыть нашу поняшку. Достай, достаем фон. Еще пригодится может. Достаем фон. А принцесса. Ну, ну конечно, же, когда достаем поняшку. Вот она, наша поняшка. Какая она красивая. Это принцесса Селестия. Хотя у меня так отключение И вот такая вот решетка была в доборе. Я уже есть трещотка. И вот смотрите, ее можно расчесывать. Расчесывать. Так, наша принцесса Селеси. Я буду с ней на видео всегда играть. У меня уже их будет Ну Но... все, Если вам понравилась эта понечка, всем пока!